Пока ошибок нету. Ошибок нету. Осмотрели мы Мазду. как и заявлено, было переднее левое крыло повреждено, но ничего больше не красили. Крыло поставили оригинальный цвет. Вот оно не выпадает с общего цвета машины. Банкер заменен на оригинальный, фара заменена на оригинальную. В целом, в принципе, собрали неплохо. Это да есть там такие мелкие косяки. Поскольку крыло было бы ушное, там есть небольшие на нем такие сколы, царапинки.